Вождь индейских племен Дакота, сидящий бык, находился в своем лагере на реке Паудер, штат Монтана, когда ему сообщили, что к Йеллоустону направляются белые солдаты. — Что ж, придется им напомнить, — сказал сидящий бык, — что эта страна наша. В лагере сидящего быка, кроме его собственного племени Ханкпапа, находились еще и племена Оглала, Миниконджу, Санарк и Сантисиу, и их союзники черноногие и чейены. На рассвете объединенный отряд подошел к лагерю белых. Сидящий бык не хотел напрасного кровопролития, он надеялся уговорить белых уйти. Но, завидев индейцев, часовые подняли тревогу, солдаты заняли оборону и открыли огонь. Сидящему быку оставалось принять бой. Дальнейшие события также поначалу разворачивались вопреки воле вождя. Лукавый и честолюбивый знахарь племени еще в лагере сумел внушить молодым индейцам, что благодаря его колдовству смельчаки неуязвимы для пуль. Теперь знахарю не терпелось показать свою силу, так сказать, в боевых условиях, и он велел индейским юношам проскакать на своих лошадях 4 круга на виду у белых, приближаясь с каждым кругом все ближе и ближе, и только когда враг будет совсем рядом, открыть огонь. Молодые воины готовы были пойти на безрассудный шаг, но сидящий бык запретил им это сделать. Если первые 2 круга еще были в какой-то степени безопасны, то последующие 2 превращали молодых воинов в живые мишени. — Сидящий бык — трус, — жаловался знахарь. — Мы пришли сюда воевать. Кто боится, пусть уходит с поля боя. Сидящий бык никогда не был хвостуном. Все старики подтверждают это. Но в тот момент он должен был что-то сделать, чтобы заткнуть рот глупому знахарю и не дать ему погубить молодых воинов. Сидящий бык молча положил на землю свое ружье и колчан со стрелами и спокойно прошествовал к вражеской линии, где и уселся на траву в 100 ярдах от стрелявших в него противников. Достал кремень, огниво, высек огонь и спокойно разжег свою трубку. А затем, повернувшись в сторону своих воинов, крикнул: «Приглашаю любого выкурить со мной трубку». Откликнулись на приглашение лишь 4. 2 воина из племени Ханкпапа, один из них был племянником сидящего быка, и 2 воина из племени чейенов. Ведь одно дело горцевать на лошади, и другое — сидеть неподвижно под наведенными на тебя ружьями. Трубка была выкурена по всем правилам, то есть передавалась от одного другому по кругу слева направо, после чего сидящий бык выбил из трубки золу, убрал трубку в кисет, поднялся и таким же спокойным шагом направился теперь в сторону индейского лагеря. Его спутники возвращались бегом, а один из сопровождавших его индейцев так разволновался, что забыл на траве свой колчан со стрелами. Пришлось племяннику сидящего быка сбегать за ними. Сидящему быку не было необходимости доказывать свою храбрость, но преподанный урок подействовал как нельзя лучше.